Господи, что за фигню я пью? Один из самых известных стереотипов о британцах, что они всегда пьют чай и потому знают в нем толк. Но насколько на самом деле чай здесь популярен? Правда ли, что 5 o'clock tea – это что-то такое, без чего истинные англичане не могут представить себе жизнь? Какой чай и как надо пить? Меня зовут Олег, и я решил во всем разобраться. Для начала, да, чай тут популярен. Почему популярен? Если вкратце, то реклама, инфлюенсеры и колонизация Индии. А теперь чуть подробнее. Впервые чай был привезен из Китая в 1657 году. Томас Гарвей, торговец табачными изделиями и владелец кофешопов, первым начал подавать чай в одном из своих заведений. Заведение находилось в Лондоне, на Exchange Alley, или Change Alley, как ее называют сегодня. Вот тут. Самого кофешопа уже давно нет, но на его месте можно полюбоваться памятной табличкой. С целью познакомить аудиторию с новым напитком, он выпустил первую рекламную брошюру чая и ряд статей в газетах, рассказывающих о его целебных свойствах. Рекламная кампания мистера Гарвея сработала. Чай быстро стал популярен, но из-за своей дороговизны только в высших слоях общества. Поворотным моментом в судьбе напитка стало замужество Карла II и португальской принцессы Екатерины Браганской. К тому моменту чай уже был популярен среди аристократии Португалии. Екатерина представила его при королевском дворе и сделала модным среди знатных дам, но уже не в качестве лекарства, а в качестве изысканного напитка. Первую чайную лавку в 1717 году открыл Томас Тванинг в Лондоне по адресу 216 Strand. Она, к слову, все еще работает. Чай в те времена можно было приобрести по цене, эквивалентной 16 тысячам рублей за 100 грамм в сегодняшних деньгах, что, как вы понимаете, немало. Причиной таких цен было три: налоги, международные разногласия и транспортировка. Налог на чай составлял 119%. Но во второй половине 18 века ситуация изменилась. Правительство пришло к выводу, что выгоднее снизить налоги, чем бороться с контрабандистами, и налог упал до 12,5%. Международные разногласия же были решены кардинально. Везти чай из Китая было дорого и сложно, поэтому англичане решили производить его в Индии и на Цейлоне. Именно в Индии появились такие известные сорта, как Ассам и Дарджилинг. Но после открытия в 1869 году Суэцкого канала ситуация с транспортировкой пошла на лад. Время доставки резко сократилось, а чай стал доступен практически каждому. В результате чай в Великобритании стал продуктом повседневного потребления. К слову, если решите посмотреть на настоящий чайный клипер, типа такого, это можно сделать в Гринвиче, на юго-востоке Лондона. Адрес в описании. С 18 века Соединенное Королевство является одним из крупнейших потребителей чая в мире. Средний житель Великобритании использует около 2 килограммов чая в год. Ты любишь чай? Да, я люблю чай. Да, я определенно люблю чай. Как часто ты его пьешь? В смысле, сколько раз в день? Да. Я бы сказал, более 5 раз в день. Ого! Да, я немножечко фанат. Я пью чай, наверное, дважды в день. Обычно утром за завтраком, и после этого вторую в... Мы в Великобритании называем это чайное время, в районе 4-5 часов вечера. Крупнейшие чайные бренды в Великобритании на сегодняшний день это PG Tips, Tetley, Typhoo, Twinings и Yorkshire Tea. Средняя стоимость пачки чая весом 250 грамм на ноябрь 2020 года составляет 2 фунта, что по курсу на сегодняшний день примерно 203 рубля. Самая дешевая пачка чая стоит около 55 рублей. Ну а самая дорогая чашка обойдется в 16 800 рублей. Ее можно приобрести в отеле The Rubens напротив Букингемского дворца. Черный, зеленый или травяной? Согласно статистике, самый популярный чай в Великобритании – черный. Он занимает около 70% рынка. За ним следуют травяные и пряные чаи – 12%. И, наконец, зеленый – лишь 6%. Самые популярные чайные смеси – это English Breakfast и Earl Grey. Какой чай пьют англичане? Чаще всего мы пьем что-то типа Earl Grey. Ничего особенного.
Наверное, еще английский завтрак. Если честно, я не знаю, какой сорт я пью чаще всего. Но, как я уже сказал, ничего необычного. Я редко пью зеленый чай или что-то более экзотичное. Я думаю, наиболее традиционный чай – это английский завтрак. Это стандарт. Так что я думаю, это тот чай, который пьют англичане. В смысле, есть много известных чайных брендов. Например, Tetley, Yorkshire Tea, которые очень популярны. Я лично предпочитаю Earl Grey. Я думаю, что вкус более тонкий, более изысканный. Кстати, обычный черный чай мы часто называем чаем строителей. У меня в семье мы обычно пьем травяные чаи. Например, мой отец любит пить мятный чай с медом. А моя мама, она любит всякие штуки с сада. Типа чай из лемонграсса. Она пьет его с мятой и с разными другими травами. Да, у нее куча разных банок с травами, и она любит их смешивать. Благодаря популярности напитка были сформированы традиции, правила и стандарты. Например, стандарт ISO 3103 – стандарт заваривания чая для проведения сенсорных сравнений, таких как тестирование вкусов разных купажей и сортов. Или How to make a perfect cup of tea от Королевского химического общества. Самая известная традиция – это Five O'Clock Tea. Послеобеденный чай в Англии был введен герцогиней Анной Бетфорд в 1740 году. Ужин в ее доме подавали поздно, в 8 часов, поэтому между обедом и ужином оставалось довольно много времени. Она попросила принести в ее комнату поднос с чаем, хлебом и маслом и пирог во второй половине дня. Это стало ее привычкой, и она начала приглашать друзей присоединиться к ней. Этот перерыв на чай стал модным светским мероприятием. Есть ли в твоей семье традиции, связанные с чаем? Я думаю, традиция в том, когда мы пьем чай. Я думаю, это может варьироваться, но в целом чайное время – это наша британская фишка. Это определенно зависит от региона. И в каждом регионе это, возможно, свое время и свой тип чая. Я не думаю, что у нас были какие-то особенные семейные чайные традиции, но моя мама очень любит травяные чаи. И когда она готовит, например, ромашковый чай, она просто окунает пакетик в чашку и не выбрасывает его, а оставляет, чтобы кто-то другой мог его использовать повторно. Сегодня послеобеденный чай в полном объеме, с церемониями, плюшками и всеми делами рядовые британцы пьют нечасто. Однако опробовать забавную традицию все еще можно в некоторых отелях и так называемых чайных комнатах. Стоить это будет в среднем от 10 до 17 фунтов, то есть от 1000 до 1700 рублей на человека. Пьешь ли ты чай в 5 вечера? Нет, я не пью чай в 5 вечера. Я думаю, очень мало кто пьет. Это такая традиция родом из прошлого, из того времени, когда у богатых людей были слуги и все такое. Да, я думаю, что только богатые люди делали это. В наше время ты можешь поехать на выходных в какой-нибудь отель, и там бывают церемонии, называемые «высокий чай», с сэндвичами и всем остальным в 5 вечера, или что-то типа того. Но это не что-то такое, что мы обычно делаем. Не та традиция, которой мы прям придерживаемся. Я лично пью чай в 5 вечера, но только потому, что я пью чай постоянно. Да, 4-5 часов самое то. В 6 уже поздновато. В это время уже можно и подбухнуть. Ну а до этого определенно чай. Ну и финальный вопрос. Лимон или молоко? Подавляющее большинство британцев выберет молоко, или ничего. Лимон тоже добавляют, но крайне редко. Также иногда добавляют дольку мандарина. Что касается сахара, то тут все сугубо индивидуально. С чем нужно пить чай? Хороший вопрос. Я бы сказал, ни с чем. С молоком и сахаром. Чай с печеньками, конечно же. Чай надо пить с печеньками. Лично я сам так не делаю, предпочитаю их по отдельности. Но это прям традиционная штука. Чай с печеньками – это классика. Но я не только с печеньками, конечно, пью чай.
Если это завтрак, что в моем случае половина дневной нормы, то я бы предпочел хлопья или круассан. Но в чайное время я люблю или печеньки, или, может, какой-нибудь фрукт, если я сегодня за здоровое питание. Может, пончик, но это все личные предпочтения. Считаешь ли ты чай частью британской идентичности? Я думаю, что это определенная часть британской идентичности. Впрочем, это же можно сказать и про другие культуры, но в Британии это наиболее ярко выражено. Я думаю, это часть нас. Не обязательно положительная, но просто черта, которая позволяет нас отличить. Да, считаю. Возможно, не настолько сильно, насколько это делают иностранцы. Например, если ты говоришь кому-то за границей, что ты британец, то они сразу говорят в ответ: «Не желаешь ли чашечку чая?» Или что-то типа того. Я думаю, что в основном я слышал такое от немцев. Есть ощущение, что за пределами Великобритании все думают, что мы только и делаем, что пьем чай. Вообще я так и делаю. Но я не думаю, что это правдиво для каждого. Мне кажется, что сейчас люди пьют больше кофе, чем чая. Так что да, это часть нашей идентичности, но это не настолько важно, как об этом принято говорить. Что ж, кажется, немного разобрались. Давайте приготовим традиционный британский чай и посмотрим, что получится. Итак, все готово. У нас есть здесь черный чай с молоком, естественно, и несколько традиционных закусок, таких как штука под названием скон или скон, это до конца неизвестно, немножко печенек и несколько сэндвичей. Время у нас тоже правильное, пора пробовать. Я пытался. Что я могу сказать? Мы соблюдали рецептуру приготовления чая правильно. Мы вскипятили правильное количество воды, только на одну чашку, и использовали правильное время для заварки. В целом, не могу сказать, что есть какая-то разница, если честно, между любым другим приготовлением чая. В общем-то, традиционный чай с молоком. Впрочем, вкусный. Давайте пробовать эти штуки. Это скон плюс масло, плюс джем, плюс сметана. Очень интересная штука. Она напоминает мне одновременно сырник, коржик и булку. Тесто как будто песочное, но при этом мягкое. Реально странная штука, но вкусная. Может быть, по мне слишком сладковато. Итак, давайте пробовать печеньки. Вполне классические в целом печеньки. На вкус тоже. Немного необычно, вкусно. Мне нравится. Не знаю, как описать, сложно. Просто прикольные печеньки. Это не масло. Норм. Так, ну и сэндвич. Вкусно. Я что могу сказать?
Сочетание огурца в сэндвиче и сыра прикольное в целом. Я так, наверное, никогда не пробовал, хотя, не сказать, что что-то выдающееся. Прикольно. В принципе, прикольно. Что ж, по итогам нашего исследования, я не могу сказать, что вкус чая какой-то необычный особенно, но мы попробовали разные прикольные традиционные закуски, и в целом я разобрался. Друзья, спасибо за то, что досмотрели это видео до конца. Это наша первая работа такого масштаба, мы потратили на нее огромное количество времени и сил. Так что, если вам понравилось, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Если вам очень понравилось, и вы хотите увидеть подобное видео на какую-то особенно интересующую вас тему про жизнь в Великобритании, то, пожалуйста, напишите нам в комментариях, что именно вы хотели бы увидеть. Автору комментария с темой, которую мы возьмем в работу, мы отправим красивую открытку из Лондона. Вот такой вот мини-конкурс. Все, пока!